Нашу акустику всегда можно было разделить на три условные группы. На широко известную и широко распространенную, ту, о которой знал каждый и каждый при желании мог ее приобрести. На широко известную, но менее распространенную, ту, о которой многие слышали, но вот встречалась она уже далеко не так часто. И на акустику исключительной редкости, которая для каждого из нас в свое время могла стать настоящим открытием. И вот именно таким сверхредким акустическим системам и посвящен сегодняшний выпуск. Радиотехника 50 АС-5 выпускалась с 1974 года Рижским производственным объединением «Радиотехника» и разрабатывалась в качестве универсальной акустической системы, которая могла использоваться как в домашних бытовых условиях, так и даже для озвучивания небольших концертных залов и прочих помещений. Акустическая система была построена на базе двух низкочастотных динамиков 30 ГД1, двух среднечастотных динамиков 15 ГД11 и одного высокочастотника 10 ГД35. Исполнение данной акустической системы предусматривало два варианта: с фазоинвертором на лицевой панели, одним или даже двумя, и более редкий вариант в виде закрытого ящика с двумя высокочастотными динамиками вместо одного. 35 АС-028-1 старт выпускались на заводе «Красный луч» и представляли из себя полноценный конструктор для самостоятельной сборки. С технической точки зрения акустические системы были аналогичны системам Cleaver 35 АС-028-1, однако имели несколько существенных отличий, в том числе и визуальных. Номинальная мощность акустических систем составляла 35 Вт, паспортная 75, сопротивление 4 Ома, а диапазон воспроизводимых частот от 25 до 25 тысяч Гц. Акустическая система Корвет выпускалась с 1979 года Кировским заводом «Ладога» и представляла из себя двухполосную акустическую систему закрытого типа. Номинальная мощность акустической системы составляла 20 Вт, максимальная 50, электрическое сопротивление 4 Ома, а диапазон воспроизводимых частот от 40 до 20 тысяч Гц. Романтика 35 АС-202 выпускалась с 1980 года Харьковским приборостроительным заводом имени Шевченко и представляла из себя напольную трехполосную акустическую систему фазоинверторного типа. С технической точки зрения система была полным аналогом акустики 35 АС-1, однако отличалась более качественной сборкой и утолщенными стенками корпуса. Номинальная мощность акустической системы составляла 35 Вт, предельная долговременная 90, номинальное сопротивление 4 Ома, а диапазон воспроизводимых частот от 20 до 20 тысяч Гц. Высокий уровень редкости акустической системы обуславливал тот факт, что в свободную продажу отдельно она не поставлялась, а производилась и реализовывалась исключительно в комплекте стереокомплекса Романтика 002 стерео. 35 АС-ДС-017 выпускалась с 1984 года Львовским производственным объединением имени Ленина и представляла из себя диностатическую акустическую систему с фазоинвертором. Отличительной особенностью данной системы было использование в качестве высоко- и среднечастотного звеньев электростатических громкоговорителей, а в качестве низкочастотного звена динамического громкоговорителя типа 75 ГДН-3. Максимальная паспортная мощность акустики составляла 50 Вт, сопротивление 4 Ома, а диапазон воспроизводимых частот от 25 до 25 тысяч Гц. Электроника 150 АС-001 выпускалась с 1987 года Ленинградским заводом «Ферроприбор» и имела сразу две уникальные отличительные особенности. Первой из которой было применение в качестве высокочастотного излучателя акустического трансформатора, так называемого излучателя Хейла, а второй – это использование в низкочастотном звене пассивного излучателя, расположенного на передней стенке корпуса. При этом сам пассивный излучатель был изготовлен из обычного низкочастотного динамика путем удаления звуковой катушки и магнитной системы. Номинальная мощность акустики составляла 50 Вт, максимальная долговременная 150, диапазон воспроизводимых частот от 40 до 25 тысяч Гц при сопротивлении 8 Ом, а диапазон воспроизводимых частот от 20 до 25 тысяч Гц. Электроника 150 АС-002 выпускалась с 1987 года Ленинградским заводом «Ферроприбор» и имела сразу две уникальные отличительные особенности. Первой из которой было применение в качестве высокочастотного излучателя акустического трансформатора, так называемого излучателя Хейла, а второй – это использование в низкочастотном звене пассивного излучателя, расположенного на передней стенке корпуса. При этом сам пассивный излучатель был изготовлен из обычного низкочастотного динамика путем удаления звуковой катушки и магнитной системы. Номинальная мощность акустики составляла 50 Вт, максимальная долговременная 150, диапазон воспроизводимых частот от 40 до 25 тысяч Гц.
и чувствительности 91 дБ. 25 ASE 101 Static выпускалась с 1988 года Ленинградским заводом имени Калинина и представляла из себя широкополосную напольную электростатическую систему. Номинальная мощность системы составляла 25 Вт, паспортная 100, диапазон воспроизводимых частот от 50 до 20 тысяч Гц, а номинальное сопротивление 4 Ома. 30 AS101KE Elliot. Малосерийно выпускалась в городе Севастополе с 1990 года кооперативом при радиозаводе имени Калмыкова. Отличительной особенностью данной акустической системы было исполнение корпуса в виде закрытого ящика с характерным срезом в верхней части. Система была изготовлена на базе двух динамиков: низкочастотного 25 GDN1.4 и высокочастотного 6 GDW1.16. Номинальное сопротивление системы составляло 4 Ома, а диапазон воспроизводимых частот от 50 до 22 тысяч Гц. Vega 35 AS024 выпускалась производственным объединением Vega с 1988 года и имела свой собственный уникальный набор динамиков. Так, в качестве низкочастотного звена использовался динамик 30GD10 собственного производства, который использовался исключительно в данной акустике и кроме нее нигде больше не применялся. В качестве же среднечастотного звена в системе использовался динамик 20GD1 купольного типа, полностью аналогичный тому, который устанавливался в акустике 35 AS021 Эстония. Номинальная мощность системы составляла 35 Вт, сопротивление 8 Ом, а эффективный частотный диапазон от 31,5 до 25 тысяч Гц. И завершает наш сегодняшний выпуск уникальнейшая и без сомнений, наверное, самая редкая акустическая система Vega 50 AS021, которая выпускалась производственным объединением Vega в городе Бердск. Система была построена на базе 300-мм низкочастотного динамика 100 GDN4. В качестве среднечастотного звена выступал 35 GDS1, а в качестве высокочастотного 10 GDW43S. Примечательным был тот факт, что система имела два разных варианта исполнения. В первых образцах применялся конусный среднечастотный динамик и корпус с фазоинвертором. В последующих моделях среднечастотное звено было заменено на купольный динамик, фазоинвертор исчез, а в корпусе появился пассивный излучатель на задней стенке. Номинальная мощность системы составляла 50 Вт, максимальная 100, номинальное сопротивление 8 Ом, а диапазон воспроизводимых частот от 31,5 до 25 тысяч Гц. По различным данным, самим производственным объединением Vega было выпущено не более 10 пар данной акустики, после чего модель была передана заводу Красный Луч, который на ее базе разработал и запустил в производство акустическую систему Corvette 75 AS001. Ну что ж, дорогие друзья, я надеюсь, что сегодняшний выпуск вам понравился и был хоть немного интересен. Если это действительно так, с вас как всегда лайк и приятный комментарий. Ну а с нас еще много всего интересного. Хороших вам дней!